Кандидат в депутаты Народного собрания по избирательному округу номер 3 Беслан Торчу родился 6 сентября 1966 года в городе Тхуарчал. В 1983 году окончил среднюю школу. Затем были 2 года службы в вооруженных силах. В 1991 году окончил экономический факультет АГУ. После учебы год работал старшим специалистом отдела экономики и прогнозирования администрации города Сухум. Участник Отечественной войны народа Абхазии, награжден медалью за отвагу. С 1993 по 2013 год генеральный директор фирмы «Стиль» столица в городе Москве. 2 года являлся сопредседателем Российского конгресса народов Кавказа от московской абхазской диаспоры. В 2013 году парламентом был назначен аудитором контрольной палаты. В 2018 году переизбран на эту должность и работает аудитором по сей день. Женат. 2 его сыновей получили образование в престижных вузах Москвы. И несмотря на то, что у ребят были перспективы трудоустройства на высокооплачиваемые работы, семья решила, что приобретенные знания нужны родине. И ребята вернулись в Абхазию и работают в госучреждениях. Вот уже 9 лет я работаю аудитором контрольной палаты. Контрольная палата – это высший орган финансового контроля государства. В работе контрольной палаты мы руководствуемся основными принципами, заложенными в законе о контрольной палате. Это объективность и открытость. Наши материалы находятся в свободном доступе на сайте контрольной палаты. Также по нашим материалам совместно с абхазским телевидением был выпущен цикл передач под названием «Специальное расследование». В 2021 году на канале абхазского телевидения был показан цикл передач, в которых рассказывалось о деятельности контрольной палаты, о выявленных инспекторами нарушениях в различных государственных учреждениях. Все проверяемые объекты несут свою нагрузку на бюджет. От их качества работы зависит развитие страны. Но, к сожалению, при проверке финансово-хозяйственной деятельности тех или иных организаций обнаружены грубые нарушения. Речь идет о миллионах бюджетных денег. Многими контрольными мероприятиями руководил аудитор Беслан Торчу. Контрольная палата осуществляет свою деятельность в соответствии с планом работы, годовым планом работы, который утверждается коллегией контрольной палаты. В коллегию входит председатель контрольной палаты, заместитель председателя контрольной палаты и 3 аудитора. По завершению контрольного мероприятия мы направляем акт руководителю объекта контроля для ознакомления. В случае несогласия с некоторыми моментами, отраженными в акте, нарушениями, у объекта контроля есть возможность, согласно нашему регламенту, в течение 5 рабочих дней направить в наш адрес возражения и замечания. Если же эти возражения аргументированы, мы их отражаем в отчете. Отчет – это итоговый документ, в котором отражаются факты нарушений законодательства Республики Абхазия. И, безусловно, инспекторами контрольной палаты уделяется особое внимание выявлению фактов нецелевого и неэффективного использования бюджетных средств, а также правильности и планомерности эффективного использования государственной собственности. Со дня основания контрольной палаты проверки были осуществлены почти во всех госучреждениях. Также объектом контроля являлось расходование средств, выделенных в рамках инвестпрограммы. В ходе контрольных мероприятий группе инспекторов во главе с аудитором Торчу удалось выявить случаи неэффективного расходования бюджетных денег, их использования не по назначению. По мнению Беслана Торчу, подобные действия мешают развитию страны. Были выявлены нарушения в общей сумме 198 миллионов рублей. Это нарушение бюджетного законодательства на сумму 23 миллиона, нарушение налогового законодательства 2 миллиона, нарушение законодательства о бухгалтерском учете 28 миллионов, нарушение при распоряжении управления государственной собственностью 16 миллионов, неэффективное использование бюджетных и внебюджетных средств 31 миллион, неэффективное использование средств комплексного плана 75 миллионов, нецелевое использование средств комплексного плана 7 миллионов, и материалы в полном объеме были направлены в Генеральную прокуратуру. Беслан Юрьевич, расскажите, пожалуйста, с какими трудностями вы сталкивались в работе? Главное, что хочется отметить, это очень слабый бухгалтерский учет в стране. Это мы уже не раз озвучивали.
и несоблюдение бухгалтерской дисциплины, также большие трудности с предоставлением годовой бухгалтерской отчетности. В частности, выявляются факты непредоставления балансов. Это главный финансовый документ организации. И нам иногда бывает сложно собрать доказательную базу для того, чтобы подтвердить те или иные нарушения. Но, несмотря на это, наши инспектора все равно проводят качественные мероприятия. При формировании отчета принимают также участие экспертно-аналитический отдел, юридический отдел. Это плод совместного труда всех структур контрольной палаты. Такой комплексный всесторонний подход в работе позволяет выдать выверенные, отточенные и качественные результаты контрольного мероприятия. В конечном итоге отчет утверждается коллегией. В случае выявления в ходе проверки фактов нарушений, которые попадают под административную и уголовную ответственность, эти материалы направляются в Генеральную прокуратуру. Также у нас есть инструменты в нашем распоряжении для устранения нарушений. Это предписание и представление, а также мы уведомляем финансовые органы, администрации или Минфин о применении бюджетных мер принуждения. Отчет мы направляем в полном объеме в парламент Республики Абхазия. Также мы направляем информационные письма президенту и премьер-министру. Как показала практика, инструментарий контрольной палаты требует совершенствования, что, безусловно, в конечном итоге отразится на качестве финансовой дисциплины в стране. Я так подробно рассказал о деятельности контрольной палаты для того, чтобы было понимание, какой это сложный и кропотливый труд. Материалы с выявленными нарушениями контрольная палата направляет в Генеральную прокуратуру. Но, к сожалению, за все это время было возбуждено лишь одно уголовное дело, доведенное до суда. Субъект использовал бюджетные деньги в размере 9 миллионов 800 тысяч рублей не по назначению. Преступление доказали, но последовавшее наказание оказалось мягким. Всего лишь штраф в несколько тысяч рублей. То есть решение суда есть, но нет логического завершения. А бюджетные деньги в размере 9 миллионов рублей потеряны для государства. Какие взаимодействия у контрольной палаты с Генеральной прокуратурой? Взаимодействие очень слабое. Я бы назвал это односторонним движением документов. Отчетные материалы в большинстве случаев объемные, 100 и более страниц, информативные. Думаю, что материалы контрольной палаты, направляемые в Генеральную прокуратуру, требуют более внимательного изучения и соответствующего реагирования. Как изменить существующую на сегодняшний день ситуацию? Как сделать так, чтобы вина человека, совершившего финансовое преступление, была доказана и виновный понес заслуженное наказание? Как добиться, чтобы материалы контрольной палаты, направленные в парламент и другие ведомства, получили дальнейший ход, а не оставались пылиться на полке? Только являясь депутатом парламента страны, можно использовать существующие рычаги для последующих действий. С этой целью Беслан Торчу выдвинул свою кандидатуру. Данное решение единогласно поддержали его коллеги. Одним из пунктов моей программы является внедрение системы персональной ответственности руководителей, злоупотребляющих своим должностным положением в части расходования финансовых средств. Ведь безнаказанность рождает вседозволенность. 12 марта состоятся выборы в Народное собрание. Парламент – это законодательный орган, наделенный полномочиями принимать законы. У парламента много задач, но главной является улучшение благосостояния жизни граждан с помощью правильных законов. Беслан Торчу обладает всеми качествами депутата. Грамотный, с большим опытом работы в области экономики, управления, разбирается в вопросах образования, здравоохранения. В силу своей многолетней деятельности в должности аудитора контрольной палаты знает, как увеличить бюджет страны. Беслан Юрьевич хорошо осведомлен о проблемах в своем округе и намерен оказывать содействие в их решении. Он честный, порядочный, принципиальный и мыслит по-абхазски. Следует канонам Апсуара. Одна из концепций его программы – через законы улучшать жизнь граждан.